Иркутска, гражданский аэродром, февральская метель 2012. Хотели делать ежегодно, но в прошлом году немножко не получилось. В этом году погода тоже подвела, минус 30 с утра. Но тем не менее, спасибо, что приехали. Трассу сделал максимально быструю, интересную, с элементами, скажем так, скольжений. Но хочу сказать сразу, что они вам во времени не помогут. Чем вы будете больше скользить, тем будет хуже ваше время. Поэтому совершенствуйте свое водительское мастерство и удачи. В процессе, значит, подготовки мероприятия приняли большое участие. Если, к сожалению, нет, но на стартовых номерах вы все можете увидеть. Это газета рекламных объявлений «Кто о чем» и издательство «Юнона». Вот. Они, надеюсь, осветят наши мероприятия в информационно-телекоммуникационной сети интернет, как сейчас принято, согласно законодательству, называть ИНЕТ. А газета «Кто о чем» напечатает о наших успехах и расскажет, какие мы молодцы. Кто на что боремся, каждому будет, соответственно, кто может. Вот для команды Рукавин постарался, не поленился, сделал замечательный приз за первое место в команде. То есть вы потом будете составлять расписание, кто будет его сколько по времени держать у себя, потом передавать другому участнику команды и гордиться тем, что вы заняли первое место у нас на покатушке. Только машинка пересекает сигнал, время останавливается. Вот это время реакции. То есть автомобиль, человек среагировал за 1 секунду 701 тысячную на зеленый сигнал светофора. При этом я вас прошу соблюдать правила предосторожности и, скажем так, какого-то этикета по отношению к другим участникам. Когда вы выезжаете с финиша, пожалуйста, двигайтесь осторожно. Все, финишировали, развернулись, сюда приехали, поставили машинку, вышли, посмотрели. Если что-то будет серьезно, я так думаю, что вы уже сами будете здесь решать свои вопросы. Между людьми, между машинами и машинами и так далее. Сегодняшнее мероприятие вам понравилось. Мы постарались сильно не затягивать. По-моему, оно прошло очень оперативно. Как на ваш взгляд, я не знаю, но я очень доволен. 3 часа, 18 машин, 3 раза. Просто космос. Ладно, начинаем нашу процедуру награждения. Фанфары, парам-парам-парам. Компаница Андрей. Может стоять уже на полочке, не уходит. Второе место. Сомов Александр, X5, BMW.
Ну и первое место, как все поняли, Калнин Стас. Поздравляю. Можно победителей. Третье место Иванов Александр. Автомобиль ВАЗ-2105. Второе место Андрунов Алексей на Мерседесе. Первое место с оторванным задним бампером, чем нас очень сильно порадовал. Кровью, можно сказать, и потом вырвал первое место Курилин Андрей. Поздравляю. Я бы не дал расслабиться. Да. Второе место Зайцев Александр, Hyundai Solaris. Первое место Савчев Руслан. Готовы бесплатно. Третье место командное заняла команда, я так понял, без названия, или как ВН, в составе Сомов Александр, да. Капаница Андрей и раздвоись еще раз Капаница Андрей. Да. Поэтому можно было так бежать, медалька на шею. Командный зачет. Иванов Артем и Родионова Ольга. Двойки Родионовой. 7 очков. Она там навезла нашим мальчиком. И Иванов Артем 9 очков. Вот. Понедельник. Да, да. Николаев так и говорил, что в понедельник будет драться. God is not here to